Юр, давай анекдот про Михалыча. Короче, у одной, женщины, у одной женщины муж уезжает в командировку длительную, он подходит к ней и говорит, любимая, я так давно не уезжал на такой большой срок, полгода меня не будет дома, и я понимаю, что там у тебя будет потребность в сексе, поэтому я купил робота. Он, короче, заменит меня по полной программе, как ты хочешь, он все исполнит. Для того, чтобы он тебе пришел и все сделал, короче, скажи, Михалыч, иди ко мне. Иди к черту, я всю жизнь тебе была верна, нахрена мне Михалыч, что, что, что ты придумал, да и все, езжай. Он говорит, ну ничего не знаю, я купил, он бешеный бабок стоит, если что, вот говори, Михалыч, короче, иди ко мне. <связыч> и он уезжает, короче, и этот Михалыч, ну, жена живет своей жизнью, этот Михалыч постоянно попадается на глаза. Куда они пойдут, Михалыч, Михалыч, говорит, я наверное, попробуй что ли. Говорит, Михалыч, иди ко мне, и вот такой робот Бз -бз -бз открывает глаза, и как-то начинает, ее жестко ебать. Ебет ее час, два, ебет, она уже, блядь, сука, как его выключить а, блядь? <связыч> она уже часов восемь, блядь, под ним, под Михалыч, а Михалыч такой, блядь, иннерджайзер, блядь, там, Убить, короче, жену она еле-еле доползает до подоконника, углядывает в окно. В это время ее ебет Михалыч, блин, и она смотрит, как во дворе дворник, короче, там, Степаныч, блин, метет. Она такая, Степаныч, он такой, чувак, есть дело на вот, бутылку водки. Он такой, говори, скажи, скажи, Михайлович, ты ко мне! Он говорит, ты ко мне, раз такой Михалыч, слазить с жены. Пиздует на первый этаж И начинает ебать Степаныча Ебёт Степаныч там, блядь, светлой так Не нахуй, Михалыч уйдёт, идёт Короче, проходит полгода Проходит полгода, муж приезжает Блять, район не узнать. Блять. Все побито, стекол нет, угры перевернуты, розы нет, блядь. такую что за херня, блядь. Заходит во двор, смотрит. Короче, там вообще полный хаш. Там, блядь, машины все сожжены, Ни одной души, все стекла перебиты. И что-то он я я видит, короче, сидит, короче, Степаныч за гаражом с ружьем. Он к нему подходит. Степаныч, что случилось, где все? Степан тихо, блядь! <свят> Я, блядь, не знаю, где все, сука. Я вот где-то рядом.